Здравствуйте, друзья! С вами Вадим Прядко и Анатолий Петрук, и сегодня мы поговорим с вами о дегельминтизации свиней. И на промышленных комплексах, и в индивидуальных подсобных хозяйствах гельминты, или по-простому глисты, представляют не меньшую угрозу для свиней, чем патогенные бактерии и вирусы. Разные виды гельминтов попадают в организм животного, мигрируют по организму, поражая печень, легкие и другие внутренние органы, накапливаются в полости кишечника, часто вызывая его закупорку и разрыв. Свиньи не добирают вес, у них понижается иммунитет и может развиваться аллергия. Такие животные склонны к заражению инфекционными заболеваниями и эктопаразитами. На убое мы нередко видим самих гельминтов в кишечнике или же следы их перемещения в виде пузырей или белых пятен на печени. Осознавая весь вред, который глисты наносят животному, мы должны бороться с этими незваными оккупантами. Лучшее оружие против этих захватчиков – это дегельминтизация, профилактическая и лечебная. Дегельминтизацию проводят регулярно, желательно раз в квартал. Свиноматок обрабатывают до опороса, чтобы после опороса они не заражали поросят. В противном случае уже с первых дней жизни поросята заглатывают яйца гельминтов, заселяя свой организм глистами. Поросят начинают обрабатывать уже начиная с 30-40 дня после родов, трижды с интервалом 48 часов, в дальнейшем каждые 3 месяца до забоя, хотя есть и другие схемы обработки поросят. Ремонтных свинок продолжают обрабатывать до осеменения и родов. Хряков-производителей обрабатывают каждый квартал. Очень важно ротировать, то есть периодически менять ангельминтики, чтобы не развивалось приспособление гельминтов к тому или иному препарату. Благо на рынке есть разные группы ангельминтиков для использования в свиноводстве. Есть инъекционные формы и оральные, которые задают с кормом или водой. Из инъекционных – левомизол. Он активен против круглых червей, основных гельминтов свиней. Глистов уничтожает клеща и вшей. Есть водорастворимая форма. Также левомизол порошок и пиперазин порошок. Пиперазин активен против круглых червей. Таким образом, для ротации мы имеем 4 группы ангельминтиков. Ротацию вы можете проводить каждые 3-6 месяцев, выбирая для использования удобные вам формы в корм, в воду или парентерально, подкожно или внутримышечно. Друзья, с дозами и кратностью применения препаратов вы можете познакомиться в инструкции. Проводите дегельминтизацию вовремя и берегите своих животных. До свидания.